Хочу сказать, что я э, с большим уже уважением отношусь к Фатику Тариму. Он э, был моим наставником как, э, как тренер Мила, э, Милана. И э, у меня с ним сложились очень хорошие дружеские отношения, поэтому я уважаю этого тренера. Больше скажу, что последние, наверное, 20-15 лет истории турецкого футбола, наверное, непосредственно связано с ним тоже, потому что он неоднократно был тренером национальной сборной, у него были хорошие результаты, и также в клубах он добивался многого. Поэтому вот эти слова, которые он сказал, это как бы аванс для меня о том, что он надеется на то, что я стану хорошим тренером. Значит, я стал на этот путь, я знаю, какой тяжелый он, поэтому... Э все будет зависеть уже от меня, конечно, и от тех помощников, которых я выбрал, от команды, от футболистов и от удачи. Значит, то, что касается матча, однозначно будет очень напряженный матч. Значит, ни одна игра с командой Турции, которая играла Украина, никогда не проходила на низких скоростях, это всегда был э, очень хороший футбол, быстрый. Э, то, что касается тактики, значит, однозначно в этой игре она будет играть большую роль. Значит, э, э, у нас идет омоложение команды. Значит, точно так же я вижу такое же направление у сборной Турции. Поэтому э, будет много нового и в тактическом плане, наверное, и в частности, я думаю, в зрелищности идет. Я думаю, этот вопрос нужно задавать тоже к тренерскому штабу, потому что не я делаю себе оценку правильно на тренировках. Я выкладываюсь и, так как и в сборной, так и в клубе. Поэтому не мне оценивать. Я готов, лично я, и нет никаких проблем со здоровьем. Это просто адаптация. Это первое время, я думаю, каждому футболисту сложно. Поэтому все нормально. Лично мое мнение, я не вижу выходить на поле и говорить о одном очке, или как бы мы будем обороняться, понимаете? Нужно выходить на поле с целью победы, правильно? Я поэтому не вижу никакой цели другой. И, а там уже игра покажет. Я считаю, что психологически главное подготовиться к игре, потому что у них хороший 12-й игрок. Я думаю, мы справимся с этим. Что пенальти? Готов, готов, готов ли пенальти. А, пенальти? Если Денис стоп снова доверит, я готов. Ну, важно, я... что, что у наших игроков есть уверенность, еще раз. Я знаю, что игры с Турцией не будут простыми. Поэтому э, для нас важно играть на победу. Все будет зависеть от игры. Если как она будет складываться, значит, если игра, которую мы должны выиграть, мы выиграем, это будет хорошая три очка. Если э, будет игра и будет ничья, мы тоже будем довольны. Остальное нас не интересует. Тяжелая группа, опять же, она ровная. И о том, количество побед очень важно. Поэтому э, любая команда это понимает. И я думаю, любая команда будет пытаться выигрывать игры. Потому что количество ровных команд очень, очень, э, в нашей группе очень большое. Поэтому любая команда будет бороться именно за, на победу и за выход. У каждого из ребят хороший настрой. Они готовятся к игре. Значит, и самое главное, то, что вот этот вот короткий период, период, микроцикл, который у нас был, они хорошо тренировались, хорошая дача, с пониманием. Поэтому для меня это главный сигнал, то, что команда очень хорошо готовится на завтрашнюю игру. Вживую никто не просматривал. Сегодня у нас достаточно технологий для того, чтобы посмотреть со всех ракурсов их игру было. Поэтому мы изучили достаточно было много информации очень много игр просматривали на чемпионате европы турок хотя у них состав изменился значит но в принципе те принципы игровые принципы которые от которых которые отходят от главного тренера они никогда не будут меняться поэтому я специфику работы Главного тренера Эдикатерима очень хорошо знаю, и я вижу по, по команде, что она практически очень редко меняется. Это всегда агрессивный футбол, такой атакующий футбол. Значит, могу сказать, что в сборной Турции достаточно исполнителей, которые могут заменить любого игрока.